Добрый вечер. Давайте минуточку внимания послушаем, что нам наш брат Арий Радослав расскажет и покажет. Ну что ж, братья и сестры, приятно всех вас видеть, приятно, что вы занимаетесь возрождением, приятно, что вы занимаетесь духовным развитием. И в первую очередь, конечно же, радует то, что вот вы интересуетесь святом, интересуетесь славянской традицией. Я очень этому рад. Мое имя Арий Радослав. Я уже около семи лет изучаю славянскую ведическую традицию. Меня обучал Раян Правейслав. К сожалению, 25 числа прошлого месяца он оставил тело. Так или иначе, суть не в этом. Наша древняя ведическая традиция описывает, что как год, как день, так и вселенские круги времени, которые в индуизме называются югами, то есть все это делится в конце концов на четыре части. День делится на четыре части, утро, день, вечер и ночь, ход делится так же само, весна, лето, зима, осень. И вот, год отделяется не просто так на четыре части, он отделяется особыми днями. Эти дни сейчас известны как весеннее и осеннее равноденствие и зимнее и летнее солнцестояние. Как раз летнее солнцестояние – это и является свято Купала. Свято Купала – важнейшее, одно из важнейших славянских свят – так как оно дает прекрасную возможность всем славянам очиститься. Слово "купало" также однокоренное слову "купать", то есть очищаться, и также оно однокоренное слову "купа", то есть совокупность, вместе. Всем же известны эти слова. Кроме того, "купол", то есть верх. Почему? Потому что это как раз идет купол верх солнечной славы начиная от весеннего равноденствия, солнце все набирало свое могущество, набирало свою славу. День становился все больше и больше. Но вот, упало летнее солнцестояние, это самый длинный день, после него идет, уже день идет на убыль. Поэтому славяне в это время собирались совокупно, то есть в купе, и в день купола солнечной славы купались и очищались от всякого того, что им мешало в духовном развитии, и направлялись мысленно ко Всевышнему. Свято купала состояло из нескольких частей, то есть в это входило, конечно же, и плетение венков, и приготовление священной пищи, в это входило и то, что священнослужители в древности объясняли, что это за свято, зачем оно вообще надо. Конечно же, входило исславление и входило самоокупание, которое является достаточно важной частью самого свята. Сейчас, через некоторое время, мы начнем с свято. А поэтому, если у кого есть какие вопросы по святу или по славянской ведической традиции, прошу, задавайте пока. А кто будет прыгать через костер? Все желающие. Будет на берегу. А почему в данный момент нужно прыгать через костер? В ведах описывается так, что Всевышний, как наш Отец, любящий наш Отец, Он даровал нам возможность перепрыгивать через Него. Огонь является видимым проявлением Всевышнего. Мы можем через Него перепрыгнуть. Нечисть никакая не может перепрыгнуть через огонь. Таким путем мы через него перепрыгиваем, все, что на нас лишнее, оно или от нас отбегает постепенно, или падает и сгорает. Именно мы очищаемся через Конечно. Да. Конечно, огонь же он очищает. Даже вот просто то, что здесь горит небольшой огонек, это уже много чего значит. Современные вот эти лампочки. Да, это хорошо, это удобно, но ни одна лампочка не даст духовного света, не даст возможности концентрации, медитации, очищения, которые дает живой настоящий огонь. А скажите, пожалуйста, специальная подготовка? Не будет совершено Или... Вообще да. Вообще славяне готовились достаточно... Серьезно? Конечно. То есть где-то за месяц уже начинались приготовления, точили меч постепенно каждый день вытачивания меча совершались особые молитвы. Вытачивался же деревянный здоровый меч, который ставился в центр овощи. Он еще промачивался в воде несколько дней, чтобы он не сразу сгорел. То есть вся эта подготовка, все это в ведах описывается. У нас есть канон каждого свята. И, например, есть канон свята, если это полностью проводить, есть канон свята, если это проводить частично, есть канон свято, если проводить там еще как-то. Есть несколько десятков канонов, то есть фактически на все случаи жизни. Ну а если мы не проходим этот галичный там, не чисто формальный, у нас сейчас сокращенный канон. У нас сейчас сокращенный канон. Тем, кто ни разу не святкувал это свято, это для того, чтобы просто узнать, что такое есть, и на следующий год уже более профессионально как бы к этому подойти. В любом случае, в любом случае, когда будет славление, мы обращаемся к Богам. Мы, например, говорим, о Всевышний Ра, мы искренне любим тебя. Мы отправляем к нему силу любви. По закону соответствия, что нам идет? Любовь. Любовь от кого? От Всевышнего. Мы говорим, о, родная Одесская область, мы искренне любим тебя. Да, и тут же получаем... То есть получается, мы обмениваемся силой любви со всем, чем нас окружает. Вславление само подразумевает себе много чего. В словлении также идет медитация. Медитацию мы проведем сейчас, для того, чтобы просто там на берегу нам не очень удобно потом будет садиться, становиться. А сейчас сидя, я думаю, что достаточно удобная поза почти у всех. А, то есть поэтому медитацию можно провести. Вы сказали, что месяц готовится к этому празднику. Это значит, что где-то месяц нету да, праздников до Ивана Купала таких важных. Знаете, серос... тяжело становится от такого вопроса. Месяц готовится к этому празднику. Нет и не было у славян вообще никаких праздников. Праздник, что дословно значит? Пора, то есть пора. с то есть пора, сей день, ник. Никакой. Как это? Есть древнее русское слово празднество. Разбираем. Пора, с дне, сей день, ство. Совместно сотворяем. Совершенно другой вопрос. Или вот как есть слово свято. Тоже понятно, то, что свет, святость, вот оно и свято. Дальше. Мелкие свята есть. То есть, если разобраться так, то можно найти свято вообще на каждый день славянского календаря. Потому что наше наследие, наша история, как сейчас говорят, очень глубокая. И естественно, что почти в каждый день и даже по несколько раз на день. В древности совершались какие-то события, которые нам сейчас было бы хорошо помнить и знать об этом, и прославлять, и уважать соответствующим образом. Но великие свята, на самом деле у славян великих свят только девять. Четыре из них это Годовой крест. Плюс пятое день Все Божье. В Ведах объясняется так, что... Как вы думаете, сколько богов во Вселенной? Кто скажет? Еще варианты? Ой, и не так, и не так. В Ведах объясняется, что Всевышний один. Вот. Творец Всевышний. Бог богов. В Ведах его называют Ра. То есть говорится, что Ра — это его единственное настоящее имя. Но богов — безмежность. Посмотрите. Ну да, если сравнивать с христианством, тогда Всевышнего можно просто сравнить с Богом, таким вот христианским, а вот этих богов сравнить с ангелами. То есть существа, подчиненные Всевышнему, исполняющие определенные его задания, определенные его наставления, то есть то, что он им дает. Одному сказал, управляй ветром, Стребок Тебе занимается. Другому сказал, управляйте Тоже все это исполняется. Так вот, поскольку у нас богов безмежность во Вселенной, и существование и деятельность каждого из них важна для нашей жизни. Ну представьте, сейчас бог гравитации скажет, что у него выходной. Что будет? Бог воздуха скажет, выходной не хочу работать, задохнемся. Поэтому все боги поддерживают нашу жизнедеятельность. Значит, мы что должны сделать? Мы должны прославить или каким-то путем выразить их свою благодарность. А если Бога безмежность то что же это нам надо целыми днями и ночами стоять и перечислять, и все равно мы не перечислим, потому что даже жизнь не безмежная. А что же работать? Так вот, в Ведах предписывается один интересный день, который называется Свято Все Божье. Оно святкуется 31 октября и говорится, что те, кто его святкует, помогут исполнить перед всеми богами все те обязанности, которые они не исполнили, даже если бы они каждый день на протяжении года прославляли там какого-то Бога. Поэтому вот День Всебожий, он исследуется тоже соответственным образом. Прошу, прошу всех успокоиться, успокоиться и в спокойном состоянии приготовиться к медитации. Медитация предполагает то, что все те, кто сейчас там перешептываются, временно отрешаться от внешних раздражителей и настроиться на внутреннее самосознание. Итак, настраиваемся на состояние внутреннего самосозерцания, отбрасывая все внешние раздражители. Шумы, Ветры, какие-то ощущения. Временно мы от этого отрешаемся, как будто бы этого и нет. Мы все самостоятельные, самосветящиеся, яркие искры, сполохи Всевышнего огня. Мы изначально при сотворении этой Вселенной получили свои души. То есть тонкоматериальные тела. И с тех пор меняем физические вот эти тела в вечном круге перевоплощения. Постепенно мы вспоминаем все то, что происходило с нами на протяжении предыдущей недели. Как можно более четко. Вспоминаем также какие-то важные для нас события, как те, которые мы окрасили позитивными красками, так и те, которые мы окрасили негативными красками, которые происходили с нами на протяжении предыдущего года. То есть от сегодняшнего дня до предыдущего святок Купала. Постепенно вспоминаем. мысленно откладываем все те события, которые, как нам кажется, были для нас благом, на десницу, то есть правую руку. Те же, которые, как нам кажется, были для нас злом, на шуйцу, то есть левую руку. Просматриваем. Не упускаем никаких мелких подробностей за предыдущую неделю и выбираем самые основные моменты за предыдущий год. Сильно задерживаемся на них задерживаться на них не надо как раз надо просматривая раскладывать каждое каждое событие на свою руку постепенно мы видим как у нас формируются такие большие энергетические шары на обоих руках на деснице на правой руке шар светлый там желтые и белые Такие энергии, они переплетаются очень красиво, очень ярко, очень радостно. На шовице, на левой руке у нас сгустки тьмы, зустки черноты. Мы знаем, что в конце концов все то, что, как нам кажется, было для нас благом, происходит от Белого Бога, Бога абсолютного добра и счастье. Все то, что, как нам кажется, было для нас злом, происходит от черного бога, Бога абсолютно разла. Но мы должны понять, что и тот, и другой являются как такими двумя учителями нашими. Белобог это тот учитель, который учит с помощью пряника. Ну а чернобог учит с помощью кнута. Директор этой школы под названием «Наша Вселенная» — это Всевышний. Понимая, в принципе, единство обоих этих потоков, соединяем их в единый. Соединив два шара, мы видим, как они начали переплетаться и взаимодействовать. Подобно тому знаку, который да практически все из вас видели на китайской символике, как знак иньянь. Этот знак в огромном количестве присутствует на трипольской керамике, на находках на Урале, в других славянских местностях. Мы видим, как подобно этому знаку, формируемые нами шары начали переплетаться и взаимодействовать. теперь мы начинаем продумывать все то, что нам надо осуществить в предыдущем году. Мы думаем о очищении, о вдохновлении, о настройке, конечно же, на все то, что нам надо узнать, все то, что нам надо совершить, на благо родов наших, на благо отчизны нашей, на благо, в конце концов, и всего человечества. Наши благие замыслы. Мы помещаем в получившийся у нас шар. И теперь обращаемся ко Всевышнему. Всевышний Ра, проявленный в сердце нашем. Он сверхдух. Он понимает на всех языках. Он понимает все молитвы, все обращения. Для него главное не слова, для него главное не какая-то внешняя показательная религиозность. Для него важен наш настрой. Поэтому как кому удобней, или словами, или молитвой, или просто чувством, попросите у Всевышнего благословения на осуществление вами благих замыслов ваших в грядущем году. Можете обращаться к Нему как к Отцу, как к Деду, как к Другу, как к Учителю. Можете обращаться к Матушке Богородице Ладе, силе и славе Всевышнего Ра. Просим благословения у Всевышнего на осуществление необходимых справ наших. И видим, как из центра Вселенной идет луч света и питает получившийся у нас шар. Видим, как из центра галактики идет луч света и питает получившийся у нас шар. Из сердца Земли Матушки, где проявленный Всевышний Ра, идет луч света и питает получившийся у нас шар. Из нашего сердца, где также проявленный сверхдух, также идет луч света и питает получившийся у нас шар. В этом шаре уже не остается светло-желтых и белых каких-то энергий, не остается черных. Он заполняется жизнетворящей солнечной оранжевой энергией. И постепенно начинает расти. Вырастая, он увеличивается. А увеличиваясь, он становится все больше и больше. Обращаемся к Богам нашим. Обращаемся к пращурам нашим, прося их благословения, прося их напутствий. Благодарим Всевышнего. Благодарим Богов и пращурам наших. Смотрим, как получившийся у нас шар становится таким огромным, он уже больше нашей планеты. Он настолько вырос, что он уже соединяется с пространством Вселенной, став же таким большим, как сама Вселенная. Увидев сие, мы получаем от Богов завет, что наши плохие замыслы сбудутся в грядущем году. Прославляем Всевышнего благодаря Его. Прославляем Богов. Прославляем пращеров наших и легов хранителей. постепенно возвращаемся. Итак, все здесь, все есть. Так, кто вернулся откуда, кто вернулся с глубокой медитации, кто с глубокой беседы, что как. Ну хорошо, что все вернулись. Ну что ж, сейчас вот тут у нас стоят образы. В центре здесь образ Всевышнего, Дальш Бога, то есть дающего жизнь Бога. А рядом Матушка Богородица и два образа Перуна. Желающие могут подойти, обратиться к богам родным, так как им подсказывает душа, так как им подсказывает совесть. Прошу. С левой стороны. Дальше на ту и другая просторона. То есть желающие могут подходить, обращаться. Желающие могут подходить, обращаться к богам. Вот здесь образы стоят. Пожелания. Вот ее образ. Вот ее образ. лбом Ну то желающие, в принципе, могут подходить, обращаться.